Сука, блядь, до чего страшная программа была, необъяснимо, но факт. Я помню, я утром в школу собирался зимой, когда еще, сука, темно в 7 утра, нахуй. Мама уже на работу ушла, мне надо самому выйти. И я смотрю эту ссаную передачу, везде темно, и меня этими звуками, нахуй. Я говорю, покажи конец. Пиздец, иду. Да, я уже показал, я говорю, я всегда охуевал с этой темы. Особенно страшный был опенинг, пиздец. Блять, я не почему там смотрю. Ну, это, в конфе видос. Ну, в натуре, да, плюс, да, всем, сука, не очень музыка страшная была. Истории, конечно, хуйня смешные, а как эти переходы начнутся, ёбнутые, я думал, блять, я ща ёбнусь, вот нахуй. вставки, где типа баба начинает голосом таким с интонацией. Да, я еще помню, знаешь что, там один раз я так обосрался. Короче, блять, понимаешь, собирают в школу, нахуй, начинается эта программа, уже жуть, уже... Да. Начинается уже, понял, эта тема, ну, программа, я сижу, думаю, сука, сейчас идти, короче. Этот опенинг, блядь, ёбнутый начинается. Оно, блядь, играет, все хуёво, уже нагоняет ужаса. Там потом эти переходы хуёвые. И ты знаешь, что, сука, там была, короче, выпуск про то, как шахтеры копали в глубину какую-то шахту страшную. И там начали звуки, сука, слушать. И говорит, я сейчас, это, дружко, я, говорит, сейчас вам покажу эту пленку, типа, прослушайте ее. И там какие-то бабы орут и мужики, понял, сука, на записи, на пленке, типа, из зада прямо, блядь, из этой мины, блядь. Из зада. Блять, как я тогда всрался. Я думал, нахуй так жить. Вообще не вариант. Вообще страшно. Очень страшно. Я помню, кринжовый был выпуск. Ты в те года, когда Муз-ТВ пробовал с утра врубать, вот там такая же хуйня. И, чуваки, знаете, чего я больше всех в детстве боялся, даже больше, чем необъяснимо, но факт? Короче... Объяснимо, но факт. Да нет, короче, я жил когда в доме... Ну, давай. Короче, я жил в доме, и, короче, у меня кровать стояла, ну вот в одной половине комнаты кровать, а в другой половине противоположной стены, короче, книжный шкаф был. Короче, там стояла детская книжка про Бабу Ягу. Так. И, короче, Баба Яга очень страшно и злобно была нарисована, короче. Страшно и злобно нарисована. А книжка была, короче, очень странная. Короче, суть в чем была? Книжка даже в темноте подсвечивалась. Я не шучу, блядь, в натуре. Нет, там светодиоды стояли. Да, светодиодная лента. Покрашена охуенно. Как-то было покрашено, типа, пиздато. Ну, короче, я когда все засыпал, если я не к стенке спал, то, типа, у меня сна не было, потому что я сидел и смотрел, как на меня из шкафа смотрит эта ебаная Баба Яга, блядь. И это вам, блядь, похлеще, чем звуки из зада. Звуки из зада, блядь. Да, это страшно. Это, сука. Это, да, блядь. Или она просто активная была, я должен был наебать, блядь, хуй знает. Ну попробуй какие-нибудь прелюдии там, не знаю, помассировать ее где-нибудь. Может быть, книжка была облучена каким-то изотопом там. Это, слышишь? Плутонием? Там кусочек такой в фольге лежал. Я помню, короче, еще у меня под кроватью было кладбище этих светлячков. Я их ловил и забывал про них. Пиздец ты этот, блядь, делать не колдун, блядь. Светлячки в спичечный коробок. Ты чё, в Челнах не было такого? Было, но спичечных коробков не было в Челнах никогда. У них сразу автогенки, противоветровки, блядь, завезли, зажигалки, блядь. А пока автогенок не было, просто напрямую, блядь, от газовой трубы, блядь, мужик подойдет, достанет нож-бабочку, хуяк, блядь, в провод, поджег резко, там, ну, провод, как-то, блядь, искру дал, ну, в газопровод, блядь, ёбан. Ну, блядь, вы в Челнах не жили, вы не секете, что-то за тему. Бля. Бля, вот этой хуйне можно Ладно, так, бля, я еще что-то хотел. Подкуриваться, короче, этой херней, которая газовая плита зажигается, вот этот вот пистолет, этот пу-пу-пу. И можно подкуриться? Ну, с Глока, я думаю, можно, а ты там говоришь, я хуй знает. Нет, там же искра чисто идет. Да. Это, так вот, я что-то еще хотел вспомнить, стрёмно, блядь. Знаешь, на самом деле, Дима,
И, блядь, из чего-то из детства, там много, конечно, хуйни всякой стрёмной, мне не нравилось, всякой страшной хуйни, блядь, но если в реальность так думать, то, сука, единственное, что-то такое жуткое и прикольное было, это, блядь, не в детстве, нахуй, это был в натуре прошлым летом Готика Алекс, блядь. Это было вчера, да. Готика Алекс, это пиздец, мне А как очень же в нравилось. девятиэтажку ночью нас приподняться? Ой, блядь, да, там хуёво было, пацаны, там девятиэтажки, блядь, недостроенные, сука, такая говнище, блядь, была, так не нравилось мне. Еще долбоёб, блядь, короче говоря, понял, это, решили подняться ночью в недостроенной девятиэтажке до 9 этажа. Ага. И, короче, блядь, передо мной Саша, вот, а сзади меня кто-то пошел, должен был за мной пойти, но на первом этаже, типа, такой подумал, типа, нет, не пойду нахуй, а мы, типа, побежали резко туда, типа, собрались нахуй. Ща, пацаны, ну, блядь, какой вид? А, нет, да вид, блядь, ну все знают вид, вы заебали. Мы, короче, такие настроились, типа, бежать на 9 этаж. Саша впереди, я посередине, и кто-то за мной. Мы, короче, начинаем бежать нахуй, и где-то на 3-4 этаже я понимаю, что за мной уже никто не бежит. То есть третий тип слился нахуй, остался там, блядь, и вышел из девятины. А Саша, как лань горная, нахуй, ускакал быстрее меня раза в 2. То есть вообще пиздец. То есть чух-чух, нахуй, уже на 2 этажа выше где-то. То есть просто ускакал пиздец. Я стою один посреди этой хуйни и понял, думаю, блядь, побегу дальше. Бегу дальше, где-то этаж на 6, прибегаю, сука. А там, понимаете, там, типа, она недостроена, она вообще пустая, как скелет девятиэтажки. Я там стою посередине и понимаю, что дальше, нахуй, я подниматься не хочу, в пизду. Меня, может, еще этот Саша напугает, или хуй знает, куда он его убежал, нахуй, пойду обратно. Я, сука, не ожидал, что самое страшное, это как раз спускаться с такой хуйни, а не подниматься. Вот спускаться, это уебищно. Еще же даже есть такая инди-игра, блядь, из цепи, блядь, что-то там по лестнице тупо вниз спускаешься. Такое говно, нахуй, такая Dark хуйня... Souls? Dark Souls, да. Такая хуйня мерещится. Вниз иду, перед собой нихуя не видно, только лестница, эти пролеты вонючие. И там, сука, бабайка за каждым углом стоит, блядь, хочет тебя, сука, за яйца. Пусти яйца, олень, больно заебал. Бля, Блядь. слышь, пацаны, тоже, короче, хуйню вспомнил, раз вы, блядь, начали байки травить. Короче, случай был, блядь, уж не помню в каком году, но я там был еще гордым школьником был, все такое. У меня была, ну, моторолка на тот момент, там уже камера, там, блядь, какая-то внутренняя память 10 мегабайт. Туда можно было заливать всякую хуйню, там, видео, там, картинки и так далее. Ну и вот, и у мамки на работе был какой-то мужик такой, заядлый айтишник. Я ему иногда приносил телефон, мне там какие-то приколюшки скидывал и так далее. Ну, знаешь, блядь, как раньше, у кого не было порта, тот, блядь, довольствовался тем, что дядя с работы даст. Ну и вот, как-то раз, короче, я ему должен был отдать телефон, чтобы он мне там что-то покидал. Но я так понял, когда мать вечером с работы вернулась, что он, ну, его вообще целый день на работе не было, типа принесла мне телефон обратно, как бы через нее передавал, так сподручнее было. Ну и вот, отдает она мне, значит, этот телефон, я ни с того ни с сего решил, типа, полазить по телефону. А он был полностью чист, то есть там все, что было накачано, все было удалено полностью. И смотрю, у меня висит, блядь, на телефоне, типа, фотография в альбоме. Якобы, А тебе напомнит? Тихо, смотри, слушай до конца. Как будто бы она вот действительно с моего телефона, блядь, сделана. И там, короче, такая хуйня. Вот ландшафт нашего поселка, вот эти, блядь, деревянные дома, вся хуйня. Стоит какой-то, блядь, мужик в шляпе. Его ни лица, ничего не видно. Он как бы его из-за того, что там рядом 2 деревянные стены, он, блядь, он пиздецки там затемнен. И сверху какая-то хуйня, блядь, непонятно висит, то ли тарелка, то ли чё. Я ебать на тот момент пересрался, сука, ты прикинь такую хуйню, блядь, увидеть. Я потом догадывался, что, возможно, меня этот дядька подъебал, но, блядь, а вдруг нет? А вдруг нет, вдруг тебя, сука, Да, мужик в шляпе, она ему, блядь, как раз, пацаны, что самое страшное. А она ему говорит, да, пацан говорит, а она ему как раз, эта хуйня над головой висит. Она ему как раз. Пацаны спрашивают с прошлой истории, а где Саня убил Сашу? Алло, что с Саней? А он поднялся в натуре на недостроенный 9 этаж, а потом на 10, которого, в принципе, нет в пространстве, и стал хранителем 9-этажки, сука. Его грифоны забрали в гнездо просто. Да. Пиздец. Он сейчас где-то, блядь, там, не знаю, по Таганрогам пиздится с гидрами, блядь. В доспехах, все, блядь, олдскул. Да. Царствие, блядь, ему небесное. Может, кстати, завтра прощальный стрим в часа не устроим.
Ой, ладно, так, подожди. Наверное, Чуть-чуть. первое из жуткого, А ну давай. это то, что, блядь, когда помнишь, это нашли вот в этой речке, блядь, ниже нижнего, блядь, мужика утопленника. А, сука, да. Лицо Это не жутковатое. это не утопленник, это же его, блядь, утопили. И только это самое. В чем разница? Но он не сам утопился, ему помогли. Это Попросил кого-то, да, попросил, пацаны, утопите меня, мне тут 5 рублей не хватает. Короче, понял, в чем хуйня? Его, короче, он продал гараж и типа шел с бабками домой. А там, А. типа, вот, и с бабками там сколько там, 60 тысяч, не знаю, за сколько он его продал. Ну, у него, типа, наличкой крупно было. И его возле этой речки, короче, его алкаши собутыльники пизданули и бросили в эту речку. Ну, там не речка, там канава просто сточная. И он, короче, там лежал всю ночь, да, реку Стикс, нахуй. И он там лежал всю ночь, и у него лицо стало таким, знаешь, блядь, пластиковым, как будто не настоящим, на манекен похожим, сука. Мы смотрим, там что-то, Ну да, блядь. мужичок, думаем, с Удобно, ноготок. как видео, они, сука, разбухают такие, как будто, знаешь, как похоже на эти смайлики, эмоджи, блядь, из контактов. Пиздец, страшно. Бля, еще, короче, помню какую-то еще жуткую историю, как мы в 7 классе со школьником, ну, с классом в лес ходили, короче. И Была чё? какая-то, ну, короче, ну, мы сидели, короче, ну, там, понял, на выше руин, чуть дальше, вот в лес. Помнишь, Мгм. где мы, куда мы к Кириллу летом ходили, где они там, блядь, бухали? Мгм. У вас в Новороссии руины есть? Ну да. Какой-то древней цивилизации. Да, от шумерские руины. И, короче, этот, ну, вот дальше, ну, да, понял, дальше. И, короче, и что-то пошли, ну, родаки все сидели там, ну, у костра, короче, а нам говорят, типа, ну, идите погуляйте, а мы тут пока, ну, хряпнем, вся хуйня. И мы, короче, пошли, и понял, а там, короче, есть то ли лесника, то ли егеря, понял, ну, хижина такая, блядь. Ну, на вид, как будто, типа, мы нашли ее подальше в лесу, типа, ну, там, прилично надо пройти, но нашли. И Ага. она выглядит, знаешь, как будто в ней, типа, ну, на ту егерь живет. Но я это уже тогда в 7 классе понимал, что, типа, какой нахуй егерь в лесу, нахуй он нужен, типа, у нас в лесу, нахуй егерь. Что он, блядь, обходить будет? Перевалы, блядь, 3 штуки дать, Суджук-Кале, блядь, типа, нахуй. И потом, короче, мы возвращались, и, короче, какая-то баба развернулась, короче, и сфоткала ту хижину, понял, типа, а там хижина и дерево рядом большое, такой, ну, дуб там, не знаю, что-то такое, короче. И она что-то развернулась, сфоткала эту хижину. Потом мы идем, она что-то такая идет, трясется, думаю, что трясешься? Она, короче, показывает фотку. Тремор, блядь. Короче, на фотке, понял, ну, типа, А там этот код, кто прочитал, тот там, сдох. короче, Прочитал, тот сдохнет, и баба трясется идет, блядь. Не убирать, блядь. И умирает от тряски. Слишком вибрацию поймала сильную. Ну, Дима, заканчивай. а, короче, там дерево вверху расходится, ну, понял, ветки расходятся, там, типа, можно лечь. Ну, типа, в натуре, там, оказалось, потом там можно лечь. Сука, это первое, что в голову приходит, что там можно лечь? Ну, это пришло в голову, знаешь почему? Почему? Потому что на фотке там тип лежал и типа глядел нахуй. И глядел? Да, ну прям в камеру, блядь, смотрел, как она его фоткала. Пиздец. Я тебе не пишу, я сейчас, блядь, не поддельная история. А эта фотка осталась не Подсовано. подтасованная, не Не поддельная. знаю, а такие Где-то хуйни в дипвебе лежит, да, до сих пор эта Ну, я не фотка. знаю, ну такие типа всерьез восприняли, они нас увели сразу же. Пиздец, да? А как там нахуй такие телефоны фоткают на такое расстояние в черноте, блядь? И видят, Не, типа... В смысле, какой черноте, блядь, день был. А, день? Да, А, день. сука, это был дневной день. Блядь, дневной призрак, сука. Это, Ну, не слышишь? призрак, там на туре тип лежал. С каких пор, блядь, днем светло? Ты где живешь? Слышишь, ну да, вообще-то хуево. А ты же в курсе? Короче, такая тема, то что первая квартира, которую мы в Новороссии купили же, там же Ага. какая хуйня была. Короче, мы купили ее, я не помню, я не знаю, у кого еще пиздюком был, но смысл в том, что, короче говоря, там в ванне сын утопил мать и сел. И типа на бутылку, на мать. Короче, он сидел, блядь, по-моему, до 2012 или 2013 года, короче, вот.
Утопил-то мать. И, короче, блядь, это пиздец, как сестре моей матери, пиздец, как не нравилось, нахуй, то, что такая хуйня происходила, но они, типа, не думали об этом. А сестра сыкливая по этому поводу, ебать в рот. И я ее постоянно кошмарил, типа, смотри, там, нахуй, в углу бабка сидит, ты, типа, ночью прихожу, говорю, показываю пальцем в другую, ну, в сторону, блядь, понял, угла противоположного, говорю, Кать, ой, фу, блядь, говорю, Кать, нахуй. Говорю, короче, сестра, говорю, сестра, посмотри. Наташа. Наташа, посмотри. А такая, понял, это самое, понял, говорю, смотри, там бабка сидит. Говорю, это твоя бабка? Чья это, говорю, бабка? Кто там сидит? Она говорит, Максим, иди нахуй отсюда, иди нахуй, говорит, орет, короче, говорит, бесится. Потом я, короче, брал, так глаза щурил, как китаец. Нож на кухне брал, подхожу к ней и говорю, Наташ, говорю, я все. Она такая, сука, как ее это кошмарила, нахуй, ночью, пиздец. А потом, Ебать, короче, охуенно. да, ну я, сука, ее кошмарил, пиздец. А потом, спустя какое-то время, там в натуре, короче, они мне рассказывали, какая-то говнище происходило. Короче, когда Милана родилась, там, короче, начали подгузники, нахуй, летать под потолку. Подгузники руферы, блядь. Понял, с этих, со шкафов падать. Всякие... С GoPro камерами. С GoPro камерой подгузники летали, блядь, под потолком падали. И потом, короче, всякие стройматериалы как падали, нахуй, на кухне. Всякая хуйня происходила. Короче, они, сука, кошмарились. А потом, нахуй, короче, произошла такая хуйня ёбнутая. Мама, короче, она, ну, мама же знает, что Наташа пиздец этой хуйни боится. А у мамы нервы такие, типа, похуй, ну, типа, советская закалка, вся хуйня, типа, ну, говорит, ну, призрак и призрак, типа, давай. Выходи, сука. Говорит, да, ты, говорит, в моем же доме я тебя, сука, один на один вынесу. И, короче, они стоят, пацаны там, блядь, эти самые истории уже накидали. Короче, она стоит в проходе, в прихожке, короче, и там, получается, сразу идет, вот как у тебя вот, Никита, стоит прихожка, блядь, там вешалка, вешалка, да, и сразу после коридора, после прихожки идут две двери, ну, туалет, ну, параша и это, блядь, и помыться. У меня туалет, молодой человек, у меня туалет. Я понял. Пожалуйста, посетите мою парашу. Так вот, короче говоря, там стоит две двери с парашей и с душем. И рядом с этими дверьми как бы стоит эта, блядь, вешалка. А зима, то есть одежда зимняя вся висит. Наташа в ванне, мама подходит к двери, чтобы, типа, зайти туда. И, ну, понимает, что она туда уже зашла, что она там. И, короче говоря, стоит... Ну, подергала дверь, она закрыта. И она, короче, стоит и, понимаешь, поворачивается к вешалке. И, короче, у пальто, сука, рукав 90 градусов прямо выпрямлен, понял? Ага. Тупо стоит вот так рукав, типа поднятый, как будто рука вот так вот, блядь, прямо перед собой вытянутая. Вот такое пальто, типа, вот так у пальто вытянутый рукав стоял на 90 градусов. Она оборачивается, смотрит то, что, сука, рукав стоит, короче, типа к ней тянется, просто стоит, сука, стоячий рукав. Оборачивается обратно и такая, стучится к ней, типа, Наташа, пусти, говорит, пусти меня, типа, внутрь, и стучит мне, вот, блядь, туда, внутрь, сука, в ванной. Она ее пустила, она там что-то забрала там свое, типа, и ушла. Но рассказывать ей об этой хуйне не стала, типа, потому что если расскажет, то, типа, пересрет на всю жизнь, блядь, потому что сытся очень этой хуйни. Но потом мне такая рассказывает и говорит, пиздец, там, типа, волосы на жопе дыбом стояли. Я еще потом после этого один как-то дома, вот сразу после этих историй остался, у меня там тоже кошмар прикрутился, блядь. Домофон, сука, вместо, блядь, этой мелодии Чайковского симфонии начал какую-то бутырку играть, блядь, на полифонии. Поменял свой, сука, звук домофона. Я чуть не охуел. Может, смс там на короткий номер отправлял с домофона. Да, смс на короткий номер с домофона отправили, рингтон поменяли. Так, ладно. Ну, жестко. Блять, я что-то хотел пиздануть про то, что ты демонстративно садился на мате, типа, сестра, я говорю, что хочешь, говорит, повторим тот случай, блять, когда... Ты сам себя засмеялся? Да, шутка само смеет. Бля, на Блядь, самом деле, вот не зря Макс домофон отключает. Вы знаете, как вот в этих историях, типа, что, типа, мама, типа, зашла в комнату, типа, а мама, на самом деле, типа, 10 лет назад умерла. Вот такие вот, типа, истории. Есть такая история, но она связана с котом, блядь. Мне мать такой каждый раз говорит, ты для меня умер, блядь, еще там в каком-то году. Да, еще в каком-то году. Как в первый раз принял соль. Да, как не приезжаю, вечно такая ружу вниз, сука, как будто не рада меня видеть. А не к тебе я, блядь, приехал
Сам Да, себе. да, да. Суть-то была в чем? Я как бы лежал, типа, засыпал. Ну и слышу, типа, что-то на кухне, знаешь, блядь, там что-то шуршание, какая-то хуйня, короче, какие-то, блядь, ходьба какая-то. Ну я такой думаю, типа, я в хате, это вот было, типа, вот, когда я жил, типа, один на хате в марте. А я же как раз в марте кошку лечил, типа, от этого, Мгм. от запоров, блядь. Как раз. И фистингом. Да, Я да. ж, типа, увез ее ветеринарку дорогую, типа, она говорит, ее надо, типа, оставить, мы, типа, я прокололи. Ну, я, типа, ну, оставляйте. Приехал домой, типа, лежу и слышу, тут такая, что-то кошмар начинает, слышу. И знаешь, типа, ну, вот чисто на автомате такой, думаю, блин, наверное, кошка выебется. И хуяк уснул, потому что просыпаюсь, думаю, типа, чё? Какая нахуй кошка? Пошел проверять, блядь. Ну, вроде нихуя. Ну, смотрю, типа, что там, блядь, вилка лежит, блядь, что за хуйня? Может, типа, я оставил, а может, и не оставил, кто знает. Кошку, А, может, сука. выпустили ненадолго с ветеринарки, похавать захотел. Ну, наверное, пришла домой, похавала, ушла. Вилку взяла, да. Слышишь, бля, ну я такого еще вспомнить, правда, больше не могу, бля, всякой хуйни. Блять. Не, я помню, у меня еще самое жуткое это было, короче, когда соседи убивали за стеной. Вот это самое жуткое было. Прям убивали? Да. А что там было? Ну, какая-то потасня была. И что там, поножовщина? Да, да. С БФГ, блядь, С стреляли. БФГ стреляли в соседей за стеной. Ну, типа, у меня же стенка примыкает к кухне, получается. Ну, в моей комнате стенка, которая напротив меня сейчас компа, она к их кухне прилегает, ну, бывших соседей. Ну и, короче, меня не было, мать рассказывала, говорит, вообще, типа, жутко было, там, нахуй, дверь на все замки закрыла и сидела, блядь, тряслась, потому что там нахуй орали, блядь, резались, что-то зачем хуйню делали. Хуй, веселились, короче. Да, обалдеть. Ладно, продолжаем. У нас тут катакомбы. Синхтуб. Раз истории закончились, бля. Так, Пускай Дима расскажет, как он на права сдавал. Никак, блядь, да? тоже Я крип-история. уже рассказал это, блядь. Так, перекур надо, Макс. Перекур. Думаешь, надо? Мне Ну, кажется, надо. Я просто за столом покурил, так что... Блять, я тоже, ну... А я ладно, нет. короче, запускайте пока сейчас на Тип, 2 минуты. тип форсит историю, как соседка своего сына расчленила и раскидала по кустам ежевики. Так это, блядь, это довольно знаменитое Блядь, чувак, удобрение. и еще расскажите, блядь, про историю, как тип, блядь, уебал, типа, и накормить, под пельмени из него сделал, накормить соседей, блядь. Ты про Списивцева? Да, да, да. Сука, страшно. А да, можно посмотреть видосик, но это он грустный, там где тёлка, да, рассказывает. Рассказывают Барби о Виш, в смысле? Нет, да какая Барби Ави, где тёлка после Списивцева, которая спаслась, лежит в больнице Да, и да, рассказывает. Да. Все, что в моей жизни было страшно, это видеть бабушку, привязанную к батарее медной Ой, проволокой, слушай, самая слушай, ебаная в жизни. У всех есть такой момент. Я еще вспомнил, короче, рофл, типа, тоже где-то в 7 классе, короче, рофл, когда мы ходили на бас. Короче, помнишь, что в клубе, короче, туалет и стена от него идет? Угу. Ну, потом, короче, вот когда ты идешь дальше вверх, вот так, где Леша живет, Угу. там за эту стену зайти можно, там, типа, курили. Ну, мы там курили, типа, чтобы не париться. Угу. И, короче, самое, знаешь, что, типа, жуткое. Ну, оно такое, знаешь, типа, оно вот было где-то день жуткое, а потом как-то оно забылось. Суть в чем? Ты помнишь, как на баску хоть ходить? Ну, помню. Ну, через эти старые дома. Да. Ну, мы, короче, по фану в них залазили, короче, и нашли, короче, в 2 этих домах, ну, понял, эти звезды эти сатанистские, типа. Ну, как у меня на куртке. Угу. В кругу вся хуйня. Ну, мы такие, типа, такие нахуй сатанисты, типа. А потом прошел, короче, день. Я прихожу в клуб после школы, захожу эту хуйню курить, понял? И Мгм. глаза поднимаю, и вижу на стене клуба с той стороны, ну, типа, которой не видно, Мгм. такой же нахуй круг. Вот тогда я внутри отложил, блядь, нормально в этот момент, нахуй. Типа, что за хуйня? Ну, потом я подумал, типа, что за хуйня? Сука, ебать ты. Жутко было, Я такой, жутко было, минут секунд 30 очень жутко было. Секунд 30, пацаны, типа было секунд 30, очень жутко. А он еще такой смотрит, что за хуйня, и подумал такой, что за хуйня, и потом 30 секунд жутко было. Слышишь? Я помню, да, засек, сколько секунд было жутко. Да, это. Я помню, как я пошел с Дэном, короче, к нему в подвал, сука, самое, кайфовать. И говорю, слышь, Дэн, говорю, посрать бы, говорю, где бы посрать, охота срать.
А в подвале это там да, где... это Да, жутко, там, жутко. там, блядь, нигде места же нету посрать. Я говорю, во дворе не пострешь, говорю, пойдем куда-нибудь, типа, выберемся нахуй. А там, типа, ну как, частные дома, типа того, частный сектор такой. Пойдем, говорю, куда-нибудь сходим, я там сяду где-нибудь, где никого, там, возле железной дороги, типа, на Дудоню и вернемся. А потому что, ну, там в натуре места не было, где у него дома сходить. Он мне нарвал, короче, блядь, этой бумаги. Нарвал бумаги, мне листочков сделал, короче, папируса, скатал чуть-чуть. И мы, говорю, пойдем со мной. Он говорит, пойдем. Все, пошли вдвоем, короче, находим такой, как бы, полуразрушенный такой короб от здания, в котором из 4 стен нету 2. А, нет одной. То есть там 3 стены, и внутри ничего нет. Какой-то мусор, какие-то камни, короче, какая-то хуйня. Вот. И, типа, выглядит как такая, ну, комната без крыши, без одной стены, тупо 3 стены на полу стоят. Я говорю, все, я там за стенами, типа, посру, посторожи, пожалуйста. Я, короче, понимаешь, захожу туда, блядь, сажусь, там, в самой глубокой, короче говоря, блядь, в дальнем углу, короче, этой комнаты. Ладоняк. Да, сажусь, короче, ну, снимаю такой, блядь, штаны, такой, думаю, ну все, погнали. И слышу какой-то звук ёбнутый, какое-то пищание или не пищание, какой-то, вот какую-то хуйню, какой-то ёбнутый звук непонятный. Я со спущенными штанами к нему обратно бегу, говорю, Дэн, помоги, говорю, меня сейчас это, сука, вурдалаки съедят, говорю, пиздец, мою жопу чуть не откусили, блядь, я чуть не охуел. Становлюсь и говорю, прислушайся. И в натуре слушаем такие пару секунд, такие, и такой звук, вот такой вот. Я такой думаю, ебать, говорю, это что такое, а посрать как, а уже и расхотелось, и вообще не могу посрать, стою, блядь, штаны обратно заправляю, еще зима там, нахуй, 3 шубы, сука, как этот, блядь, как капуста одет, блядь, обратно, сука, все заправляю, сделаем так, Диму не слышно, ну ничего, подправим. Я сейчас расскажу историю заново, никто ничего не слышит. Короче говоря, суть в том, что, блядь, я все, короче, заправил, такой стою, говорю, там, типа, может, там бомж, блядь, валялся, а я сначала еще поссал туда, и думаю, может, я бомжа разбудил, типа, и попытался на него насерить, а он, типа, нет, не надо, пожалуйста, говорил, с бадуна, понял? Ну, блядь, есть такая инфа, что там мог бомж Только спать. не бейте, лучше Только не вас. бейте, да, то есть есть такая инфа, что, возможно, это был просто бомж. Вот, и я такой стою, говорю, Дэн, типа, и там либо бомж в темноте лежит, я его обоссал и разбудил, типа, либо это какая-то чертовщина. Friendly Fire. Friendly Fire. И, короче, мы прислушиваемся, и в натуре еще проходит 10 секунд, и опять этот звук такой, вот такой вот, блядь. И я думаю... Лягушка была. Нет, Может, это там ничего. щелка зеркала Не. Я говорю, все, Дэн, говорю, не могу смотреть, пошли отсюда, пожалуйста. Мы, короче, уходим, сука, оттуда, вспоминаем всю ночь этот случай ёбнутый, а потом, короче, я ухожу утром и говорю, что, пойдем, типа, еще раз просто чекнем, проверим. Ну, типа, мы уже уходили, куда по делам шли, короче. Ну, давай, типа, зашли опять туда, понял? Становимся туда против этих 3 стен, прислушиваемся. И понял, что за хуйня. От ветра, короче, блядь, вверху, сука, старые, огромные, гнилые, блядь, балки деревянные скрипят ебически, короче, иногда от ветра. И, блядь, мы тогда поняли, сука, днем, что, понимаешь, то есть это самое, блядь, блядь, глаза боятся, а жопа делает, на самом деле. То, что в следующий раз я с этим скрипом туда сходил, принципиально вернулся и сходил ночью туда. И нормально, кстати, там отложил. Ебать, у вас там в Новороссии санузел, это излишество, что ли, такое? А мы до сих пор в 1486 году. Да, по описанию Новоалкаса похоже. Так. Да, сходил, братан. Так, Диму погромче. Дима, перескажи нормально. Ну, Да короче, Дима шел, сука, увидел 2 пентаграммы, 3 пентаграммы глотнул. короче, лазили мы там у нас, короче, на По пути к порталу? озеру. По На пути к порталу озеру, короче, были эти, знаете, лазили мы по заглушечки в порталам. домах. Я ваш рот ебал обоих. Спасибо. Извините. Короче, в обоих домах, короче, нашли эти, ну, типа, звезды. Как на погонах, нет, шучу. Сатанинские. Как на Сириусе, блядь. Дима, так раз, хватит И, тебя за короче, пояс нет, Ориона. она история самая не жуткая, самая, типа, жуть, вы знаете, как, типа, когда какой-нибудь детектив там, или какое-нибудь кино, типа, с таким закрученным сюжетом, когда вот в самом конце все понимают, типа, что к чему.
типа вот этот момент, типа осознания. Ну, вот, короче, нашли мы эти две пентаграммы. И, короче, я что-то выхожу, а там у нас в клубе, короче, там место, люди часто собираются, вся хуйня, типа, там была такая стенка, типа, и за нее зайти можно было. Ну, вот я захожу за эту стенку, закуриваю сигарету, глаза смотрят в пол. И тут я поднимаю глаза, и прямо вот на уровне глаз точно такая же пентаграмма. И все, и начинается 30 секунд адского кринжа и страха. А потом как-то похуй стало. Че, оттуда хоть кто-нибудь вылез с пентаграммы? Да, в Silent Hill зашел, блядь. Да, это всем история известная. Типа сначала он подумал, что это за хуйня, да, в потом, натуре качают, блядь, до Новороса. потом 30 секунд, блядь, это самое, 30 секунд страха, все дела. Так, ладно. Doom действует 16 секунд. Дима, ты что, забыл? Бля, а с Аганимом нахуй. А, Бесконечно. с А Аганимом? дом, может, где-то рядом, вот пасся там, блядь, за стеной. Да. Так, ладно.